Всем здравствуйте! Продолжаем рубрику «Игрушки-шумелки». Для изготовления такой погремушки нам понадобится бутылка из-под йогурта, крупы, цветная бумага, клей, ножницы и карандаш. В бутылку из-под йогурта насыпаем крупу до половины, закрываем плотно и начинаем готовить украшения. Вырезаем полоски, геометрические фигуры, цветы, листья и так далее. Вам поможет ваша фантазия и воображение. При работе с ножницами не оставляйте детей без присмотра и соблюдайте технику безопасности. Приклеиваем наше украшение на бутылку и любуемся. Теперь можно и пошуметь. Используйте такие погремушки для музыкальной минутки. Танцуйте со своими детьми. Будьте здоровы, берегите себя и близких. До новых встреч!